Здравствуйте всем! Сегодня я сниму видео про стук задней подвески. Какие могут быть неисправности? Ну, вообще неисправностей много. Может быть сайлент-лок задней балки, амортизатор неисправен, глушитель может упирается в днище, может быть резинки на амортизаторах, может быть подшипник. Но самое основное, вот самое главное, бывает, что не могут найти причину стука в задней подвеске. Именно в задней, на Ладе Приоре, ну балка относительно одинаковая, там на десятках. Но есть одно но. Можно всю подвеску поменять, а стук останется. Вот причина. В самой балке, объясняю, в самой балке есть тяга. Вот она, тяга, если всем видно. Внутри вот этой балки тяга. И здесь стоит резиночка. Эта резиночка может выскочить. Если она выскакивает, вот эта тяга в самой балке начинает подстукивать. И при неровностях эта тяга начинает стучать. И люди меняют всю подвеску, стойки там, глушитель смотрят, может быть багажники там, какой-то инструмент болтается, а оно опять стучит. Вот неисправность бывает. Вот эта тяга болтается, просто резиночка может чуть выскочить или вылететь, или просто чуть-чуть провернулась, а ее просто поправить, все, чтобы намертво эта тяга, и все. И в задней подвеске стука не будет.